Добрый день, дорогие зрители и читатели Донской государственной публичной библиотеки. С вами Данил Борисов, а это значит, что вы смотрите наш проект «Беседы у камина». Сегодня у нас в гостях великолепный журналист, кандидат философских наук, редактор телепередач на каналах «Россия-1» и «ДонТР» Любовь Александровна Суркова. Любовь Александровна, здравствуйте. Здрасте, здрасте. Я знаю, что очень скоро у проекта «Провинциальный салон», да, юбилей. 30 лет, верно? Да, сама не верю. Давайте начнем с небольшого экскурса в историю. С чего все началось? Давайте. Ну, если 30 лет считаем, да, это 91 год. Вам сколько? Мне 23 года, я в 97-м родился. Он существует на 6 лет дольше, чем я. Вот. Недавно в театре Горького там администратор или главный администратор Стасик говорит мне: я вырос на вашем провинциальном салоне. Я говорю: Стасик, не пугай меня. А он где-то жил на границе Ростовской области и Краснодарского края. Говорит, родители всегда смотрели ваши передачи. Вот я смотрела в театре, и я вот и теперь работаю в театре Горького. Что такое 91 год? Это какой год? Вот если историю более-менее знаете, не знаете. Что в этом году было? Чем он знаменит? 91 год – это самое яркое событие развала СССР, очевидно. Самое трагическое событие, наверное. Да, самое запоминающееся. Яркие, наверное, другие. А там еще Путч был, помните? Это был я такой тяжелый, помню, историю вы же должны знать. Мы должны знать, во всяком случае, помнить. Поэтому, когда я 40 лет работаю на телевидении, и мы с режиссером Людмилой Рублевской делали молодежную программу. Мы ее делали много лет, «Вертикаль» она называлась. И потом наступил, и нас всегда интересовала и Людмила Васильевна, замечательного, выдающегося режиссера, к сожалению, она умерла несколько лет назад от болезни. И меня всегда интересовал театр, музыка, искусство и так далее. Но мы с ней честно ездили на все ударные стройки, дружили со всеми комсомольско-молодежными бригадами, были в гостях у Чебанов, у строителей, у всяких мелиораторов, и до сих пор многие из них остаются нашими друзьями. Но поскольку мы делали все время еще и вот такие обязательно в наших молодежных проектах программы, посвященные молодым деятелям искусства, молодым писателям, молодым поэтам и так далее, и так далее, и так далее. А за это время рядом с нами подрастали мои же студенты уже тогда: Ника Богма, которая сейчас на России-1, Аня Жентенева, Марина Вангели, которая спортивный комментатор и так далее. Набралось ребят молодых, и мы в этот момент решили, что мы будем делать программу, посвященную донской культуре, а они будут делать в эфире «Март» молодежную артель ростовского телевидения. И таким образом мы собрали своих друзей, поставили елку и записали программу, которая вышла в начале 91 года. Но уже в стране была ситуация, когда, если вы учили историю, вы знаете, когда верхи не могут, низы не хотят, и когда все смешалось, когда то, что было стыдно, стало не стыдно, то, что было неприлично, стало нормально, как-то разом все перешли на нормативную лексику, выгнали детские клубы из их помещений, выгнали кружки, уволили преподавателей. И в этот момент и стали интересны только поп-звезды. И в этот момент мы придумали программу, которая стала называться «Салон», хотя никакого салона ни тогда, ни теперь у нас никогда не было. Салон – это намек на то, что это не тусовка. У него другие правила.
А провинциальный – это всего лишь обращение к Пушкину, который говорил «Деревня – мой кабинет». Потому что я была уверена, и сегодня уверена, через 30 лет, что самые яркие, самые умные, самые перспективные, самые новаторские вещи рождаются вдали от столицы. А потом тиражируются в столице и по всему миру. И наша практика показала, что это так и было. Поэтому в такой дикий момент, безумный, мы начали наш проект, начали с нашим оператором, режиссером, ходить по мастерским художникам, которых выгоняли из мастерских, по гримеркам. Эта библиотека еще тогда находилась на Серафимовича, и отдел редкой книги такая была норка. И у нас до сих пор есть кадры, как мы там, и нам показывают замечательные книги. И я помню, как эта библиотека переезжала. Но вот такое было начало. А с какими трудностями поначалу сталкивались? Да хоть поначалу, хоть покончала. Трудности всегда одинаковые в творческой работе. Если сам ничего не придумаешь, ничего и не будет. Какие еще трудности? Я не знаю о других странах, подозреваю, что так же. Догадываюсь, что наши всегда. Всегда проблемы, но вам это трудно представить. Когда я пришла на телевидение 40 лет назад, не было видеотехники. Было кино, кинопленка и прямые эфиры. Прямые эфиры по часу, по полтора. И был лимит пленки, снимать 1 к 2. Если в программе 2 минуты, то снимать можно на пленку 4. Вот, как правило, человек, вот ты едешь к нему, приезжаешь в Волгодонск, он замечательный художник, у него замечательные работы, но надо, чтобы он хоть 2 слова тебе сказал, синхрон, так называемый. Он видит камеру и забывает все слова, да? А пленка мотается. И эти 2 минуты уже кончились, а у тебя ничего нет. Ты возвращаешься назад, потому что если ты истратил больше пленки, это серебро, то это вычтут из зарплаты оператора, режиссера, ну всем достанется. Это совсем другие условия игры. Надо соображать по ходу. Потом, когда появилось видео, возникли проблемы с носителями. Такие рулоны по 8 килограмм. Адский монтаж, адский. Если ты записываешь на эти разные, на выезде, в студии рулоны, если монтировать, то видеоинженер, чтобы вставить этот план, должен ее опять перемотать, снять, другую поставить, перемотать, снять, взять план, перемотать, снять, поставить. Я помню, как я возила программу в Москву на Первый канал, мы делали, много выходили, 8 килограмм с готовой программой на худсовет. А потом возникла другая проблема, маленькие кассеты, такие, как эта книжка, такие. Но их очень мало, их подсчет, то есть их там 10 на редакцию, а программа еженедельная, иногда 2 раза в неделю. Огромное астрономическое количество уникальных материалов не сохранилось. Мы были вынуждены стирать, не на чем их восстанавливать. И сейчас уже 10-й вид носителей, сейчас флешки. И другая тема, что если даже я нахожу ту кассету где-то или рулон, ее надо воспроизвести, ее надо перевести. Вот мы делаем фильмы, связанные с историей того же музыкального театра или театра Горького, или кого-то из художников. И это целая длинная цепочка. Ну, это я говорю о технологии. А что касается мозгов, это всегда проблема одна. Надо придумать, и надо, чтобы рядом с тобой были талантливые люди, которые могут это реализовать. Идеально, если они тоже любят придумывать.
Скажите, вы говорили, что у провинциального салона были и есть до сих пор определенные правила. Расскажите о них немного. Ну, правила совсем простые. Правила совсем простые. Вам понятно, да, что это не тусовка. А это не правило, нет, это принцип. Принцип. Слово провинция, у нас же страна очень большая. Ну, как минимум простодушно думать о том, что если это далеко от Москвы, то это уже неинтересно. И ничего там не происходит. И ничего там не происходит. Тем более в такой роскошной провинции, как Ростовская область, которая исторически богата, невероятно. Не всякая страна имеет такую историю роскошную, начиная с греков и до греков. 3 нобелевских лауреатов, да, двух нобелевских лауреатов, нашего Чехова, нашу Раневскую, наших ученых, нашего Жданова, нашего Воровича, боже мой, наших великих актеров, которые звучат везде. Поэтому принцип один. Мы рассказываем о своих талантливых современниках и предшественниках. Потому что для того, чтобы чувствовать себя человеком, надо гордиться местом, где ты живешь. Чтобы гордиться, надо знать. Все просто. Скажите, а как проекту с такими довольно простыми и понятными, и, я бы сказал, высокими принципами, но, во всяком случае, они явно выше, чем те принципы, которые отстаивала селебрити-ориентированная медиа 90-х, как ему удалось выжить в условиях коммерциализации, в условиях вот этого вот селебрити-медиума, возникающего в то время? Ну, мы же все-таки работаем на государственном телевидении, на российском, поэтому среди огромного количества ложных символов все-таки здравый смысл никто не отменял. И слава богу. И более-менее вменяемый человек понимает, что последний, единственный остров спасения России – это не экономика, это культура только. Нет культуры – нет экономики, нет культуры – нет политики, нет здравоохранения, нет ничего. Потому что культурный уровень людей, которые принимают решения, вот, например, дороги, вот они их чинят каждый год, понятно, что тот, кто это планирует, человек недалекий. Потому что надо бы один раз проверить состояние, проанализировать, собрать специалистов, а не этих халтурщиков, да и сделать их уж лет на 5. Но человеку, который думает сегодня на сегодня, который одну книжку прочитал в детстве, и то был букварь, ему это не под силу. Поэтому мы занимаемся только тем, что рассказываем о каких-то достойных вещах, которые побуждают людей следовать примеру, и происходят удивительные вещи. Я помню, лет уже 8 назад, да столько с нашей легкой руки началось, потому что это всякая пена на поверхности. А очень много людей, которые хотят слушать хорошую музыку, хотят ходить в театр, смеяться и плакать, хотят ходить на выставки, хотят читать хорошие книжки, хотят общаться с нормальными людьми, и вы будете смеяться, хотят делать добрые, интересные дела, готовы участвовать в хороших проектах. А тут есть мы, и с нами просто. Ведь мы 25 лет назад, 26 будет в своих рождественских программах придумали приз за реализацию невероятных идей. Что это такое? Это когда тебя никто не просил, и нет бюджета. Но ты умрешь, если это не сделаешь. Ты делаешь вопреки ситуации и побеждаешь, потому что найдутся те, кто на это откликнутся.
И вот тут у вас работал в библиотеке Владимир Сергеевич Сидоров, замечательный писатель, поэт, краевед, замечательный. Он 4 тома оставил, 4 полных, по-моему, энциклопедии Старого Ростова и Нахичевани, первую казачью энциклопедию, еще книги поэзии. И вот он у нас был на рождественской программе, и я его познакомила, ну, так бывает, с одним издателем. Издатель влюбился в его продукцию, и в результате вышли вот эти книги, которые мне подарены с автографами его, какими, стихотворными. И вот там есть: «Сей труд замечен благосклонно из провинциального салона». И вообще не состоялся, помню, если бы опять же не салон. То есть таких историй, когда мы с хозяином конезавода 3 года подряд проводили художественный конкурс «Удивительный мир лошади». Ну зачем этому хозяину? Он богатый человек. Он очень богатый человек. Зачем ему эта головная боль? Из разных стран художники присылают работы на тему лошади. Он построил специально манеж, где мы делали эти выставки. Мы приглашали джаз. Там дамы должны были быть в шляпах. Там специальные призы. Изысканная такая вещь. Но он сам меня нашел и сказал: давайте что-нибудь сделаем вместе. Что я могу с ним сделать? Могу. Поэтому на обыкновенном здравом смысле и на желании людей не жить на скотном дворе. И все-таки вот уже 30 лет провинциальный салон говорит об искусстве в Донском регионе. Помимо этого, вы ведь снимаете документальные фильмы об истории Дона, об искусстве Дона. Вы пишете книги, уже столько всего написано. Нет еще ощущения, что все сказано? Те 40 лет, что я работаю на телевидении, очень много сделано в прямом эфире. Когда приходят каждую среду вот ко мне гости на культурную среду, всегда я им говорю одно и то же. Друзья мои, помните, что летит мгновенно прямой эфир. Вы будете собираться сказать, а он уже кончится. Я скажу спасибо, что вы были. Так вот, жизнь – это прямой эфир, который летит очень быстро. Ты только собираешься сказать, а он уже кончится, потому что направление движения понятно, да, у всех. И она настолько неисчерпаема, столько интересного. За 30 лет пришли, появились молодые, другие, новые, или открылись с другой стороны те, кто были. Потом, ну это же смешно думать, что мы чего-то знаем. Да ничего не знаем. Я сегодня гораздо меньше знаю, чем знала сначала, потому что я понимаю, ой-ой-ой, сколько надо всего. И исторические фильмы, документальные фильмы и книги, они же не сами по себе. Они все вырастают из провинциального салона. Темы оттуда, это не параллельный мир, это все одна и та же жизнь. Но знаменитая история, я ее миллион раз рассказывала, даже миллиард, про то, как Платова, да, Матвея Ивановича, как я была в Англии, как я была в гостях у одного лорда в замке, как он мне показывал его, и как оказалось, что на 2-м этаже замка это все музей, посвященный Платову Матвею Ивановичу. Все. Что это картины, что это гобелены, что это скульптуры, что это сервизы и что угодно. И потом, когда я приехала сюда и стала искать его концы, и тогда была оскверненная могила в Новочеркасском соборе, и Ленин тогда стоял на постаменте памятника Платова, и мы сделали об этом программу. Когда делали программу, нашли надгробный памятник работы Мартеса, памятник Платова. Он стоял во дворе Новочеркасского музея, залитый краской. И сделали программу, и узналось одно, второе, третье. И то, что узналось, стало так обидно за державу. И где-то лет 12 ушло на то, чтобы
раскопать эту историю, чтобы ездить по архивам страны, по музеям, и в Париж, и везде. Не было задания государственного на это, нам это никто не заказывал, на это не было бюджета. Спасибо, наш светлая память Николай Иванович Батарев. Иногда его, конечно, накрывала наша жажда сделать этот фильм, потому что дорогая игрушка, куда мы только не ездили, но это же и не вдвоем, это съемочная группа, как минимум 4 человека, хоть Москва, хоть Питер, хоть Бородино, все это, но мы, тем не менее, сделали, и прошло. Нет, и эти истории, они бесконечные, они требуют обязательного внимания и рассказа. Потому что мои сегодняшние студенты, которые родились уже вообще в новом веке, для них что наполеоновское время, что советское, это где-то одно и то же. А они придут в журналистику, они будут рассказывать людям с точки зрения своего непредставления о том, с чего начиналось. Поэтому это бесконечная работа — рассказывать, открывать глаза, вызывать желание самим погрузиться и узнать, на чем мы стоим, какие наши корни, откуда мы пришли, почему этим мы можем гордиться, а почему вот с этим надо разбираться, как оно, так или иначе. Это обязательно, это очень много. К сожалению, сейчас в стране до сих пор, хотя меня очень утешает то, что приняты основы государственной культурной политики, где культурная политика приравнена впервые к категориям национальной безопасности страны. Но одно дело написать, другое дело сделать. И сегодня здесь, на Дону, катастрофически не хватает детских программ для юношества, просветительских. Безусловно, этим надо заниматься. Телевидение трансформируется, радио трансформируется. И очень печально, что сводится зачастую к такому клиповому решению, как новости. Это очень мало, потому что человеку надо, особенно на фоне всеядного и часто лживого интернета, и часто очень низкокультурного интернета, где белое и черное все вместе, и не поймешь. И главное, что наконец-то мы узнаем правду. Но узнаем не правду, а вранье очередное, но очень много работы для профессионалов. Мы оказались в ситуации из смутных нулевых лет, мы оказались в совсем смутных интернетных. И тут так нужны профессионалы, так нужны образованные люди, которые могут вести разговор на равных, иначе мы все очень низко упадем. Скажите, вы упомянули о том, что большинство действительно великих шедевров творится вдали от столицы. Не шедевров, а рождается идея, у которых впереди большая-большая жизнь. Да, я хотел в этом ключе вот что спросить. Современная картина искусства на Дону, современная картина донской культуры, лицо донской культуры, как оно выглядит и чем оно принципиально отличается от лица питерской или московской культуры? Нет, ну от тех-то точно. От тех-то точно отличается. Особенно от московской, потому что часто игра в игру, не имеющая отношения к жизни, там
Очень часто это такой другой совсем срез, очень часто то, что касается и современного искусства, и современного театра, это такая многозначительность, иногда довольно подлая. Особенно подлая по отношению к молодым людям, которые приходят в театр за счастьем, а видят там 15 мужиков без штанов, и иногда среди мата попадается русское слово. Но это как бы правда жизни. Провинциальная жизнь, театральная и сегодняшняя на Дону очень интересна, потому что она во многих отношениях протестна по отношению к глобализации и к стандартизации. Если ты не перешел на мат, то ты вроде и не современный. Если ты то ты как бы не с той полки. Происходят чрезвычайно интересные вещи. Чрезвычайно. Вот я только была на театральной лаборатории, которую проводит Театр наций, вот, кстати, Машковский и Министерство культуры России, но это вот Машков на себя взвалил сколько лет, помощь театрам малых городов, когда проводится лаборатория, например, присылается 70 пьес в какой-нибудь маленький театр, например, Волгодонский, которому всего 3 года. Они выбирают из этих пьес 3-4 современной драматургии. К ним присылают на 4 дня каких-то интересных молодых режиссеров, и за 4 дня они с труппой ставят эскиз спектакля. Вот 4 дня и все. Вот из того, что есть. И обязательно обсуждение после каждого показа, и потом стоят такие то ли банки стеклянные, то ли ящики, там написано «забыть, как страшный сон, доработать и оставить в афише». И зрители голосуют. Вот я была в Волгодонске только что. Это после пандемии, после того, что театр был закрыт, после того, что в этом театре 6 актеров. На самом деле создание этого театра – это подвиг мэра города Виктора Павловича Мельникова, который, придя мэром в этот город, первое, что сделал, он сказал, как же город без театра. И он отдал им помещение, и они работают, и за 3 года их уже знают. Это удивительная компания, очень творческая, чудесная. И вот там была такая замечательная лаборатория, и вы бы видели, какие счастливые зрители. А там можно-то всего там 40%, 30 человек, короче, можно в зале. Пожалуйста, это происходит в Новошахтинском театре. Самый бедный театр. Вечно им, что-то они муниципальные, 25 лет им все время чего-то недоплачивают. Все время мы за них боремся. Странный город, он не понимает, что у него есть золотая рыбка, театр. Их знают в Европе, они выступали в Париже, они лауреаты многих фестивалей. С деньгами умереть. История ужасная. Этот город, где закрыты все шахты, где мужики уехали на заработки или спились. Благодаря театру там проходит фестиваль театров детских садов. 28 театров детских. Можете себе представить? В городе, где шахты все закрыты. То есть там такой театральный бум. И вот 10 дней назад именно этот театр первым в Ростовской области. Я была на премьере, сделала премьеру с тифлопереводом. Тифлоперевод, знаете, нет? Нет. Это для слепых. Слепые люди приходят в театры, кто-то им должен на ухо что-то говорить. А поскольку Новошахтинск живет в окружении домов престарелых, домов инвалидности, всего-всего, у них эта категория очень-очень. Театр 3 года добивался и добился права учиться на курсах в Москве, а там 180 тысяч. Для них это неподъемные деньги. Но Союзное общество слепых им помогло. Они там выиграли тендер. И там Саша, замечательная актриса, она прошла эти курсы тифлопереводчиков. А депутат Роман, какого фамилия Рома-то этого,
Он и так помогает театру. А у него, оказывается, бабушка слепая была 20 лет. И он, узнав, что у них есть уже переводчик, он купил эти аппаратики, такие маленькие аппаратики. Приходит незрячий человек, ему это в ухо, это в руки, на кнопку нажали, он слышит голос, можно крутить. Значит, сидит актриса, это Саша, на звуковом пульте и рассказывает, поскольку своим чудесным голосом, по партитуре спектакля. Например, на сцене декорация, изображающая Багдад. Утро, взошло солнце, по улице идет Али-Баба, например. А потом они слышат диалоги актеров. И я, когда сняла этих людей по окончании спектакля, они все в слезах, они говорят первый раз такое счастье. Они-то были в театре. Поэтому у нас потрясающий Валентин Урюпин, главный дирижер нашего академического симфонического оркестра. Но это лицо сегодняшнего российского музыкального искусства. У нас музыкальный театр, который входит в пятерку лучших музыкальных театров России. И ведь когда мы начинали, тут стояло две стройки. Вот это и музыкальный театр. Две руины в центре города. А теперь выросло поколение, которое выросло в городе, где есть балет и опера. Это нормально. Это не жар-птица, которая прилетает. Это для них норма. И в субботу я снимала пару нашу балетную, которая победила на международном фестивале. Вот они только вернулись в Перми, балетном. Второе место у них и третье. Но это очень высокий результат. Это, как правило, люди, которые звездами становятся мировыми. А это наше. О нашем молодежном театре, кроме восторгов, ничего не могу сказать. Единственный в стране театр, который провел фестиваль, посвященный 75-летию Победы, это наш академический театр имени Горького. 11 театров страны приехали в условиях пандемии, в условиях масок. Это обливание чем-то там, Господи. То есть такая активная эта жизнь. Наш Саша Савеленко, художник, лет 15 назад я ему вручала гран-при как лучшему, я много лет член жюри конкурса молодых художников, как лучшему молодому художнику. Он тогда в Грековке учился. С тех пор он лауреат, перелауреат, но вот сейчас в условиях пандемии в Москве, по-моему, это было то ли в Новой Третьяковке, то ли в Манеже. Была огромная эта выставка всероссийская, 600 участников. Гран-при наш Саша Савельев. И он мне позвонил из Москвы и говорит: Любовь Александровна, а он такой парень золотой, при том, что признанный уже мастер. Вот чья бы выставка ни была, если он в городе, он приходит и помогает развешивать картины. Обычно это делают студенты. Ему это не лом, не противно, он не великий. Так вот, он был главный по развеске картин там. На это он говорит: Любовь Александровна, я смог. Понимаешь, в жизни происходят невероятно интересные вещи, и их очень много. И вот, например, связанные с книгой в библиотеке, в прошлом году мы вручали наш колокольчик за реализацию невероятной идеи сотруднику библиотеки для слепых Игорю Ситникову. Я с ним не была раньше знакома. А он не был знаком с поэтами Заозерной школы, потому что многих из них нет в живых уже. Но он влюбился в их поэзию. И влюбившись, он такой человек, который, если влюбился, не остановится. Он выбрал из их поэтического наследия стихи для сборника. Он нашел их наследников, он взял у них права, он нашел спонсора и издал эту книжку «Эхо тысячи концертов и костров». Вот, замечательную. Я ее когда увидела, глазам не поверила. И мы вручили ему колокольчик за реализацию невероятной идеи. Но ведь это же было не все. Он эти книги, одни в библиотеке ушли, а другие он сумел продать. И на деньги от продажи
Он поставил 2 надгробия на кладбище, где без надгробий лежали 2 поэта. И повесил доску на музее-заповеднике Танес, где они писали свои великие стихи. И сейчас какое эхо получилось, вот буквально месяц назад, позвонили из Москвы, что центральный аппарат Всероссийского общества слепых просит разрешения сделать 400 экземпляров для слепых этой великой книги. Но за это время у нас на рождественской программе в прошлом году этот Игорь, они все там знакомятся всегда, познакомился с руководителем детской студии «Солнечный ветер» театральной, Светой. Света сама вот такие 120 детей, обожает все эти истории. А он до этого написал книгу о ростовском зоопарке. Я просто не была знакома, но мы делали фильм о зоопарке к юбилею. Я эту книгу читала, и мне очень понравилась. Она написана от лица обитателей. И вот пока все сидели в пандемии, он дал этой Свете почитать эту книгу про зоопарк. И эти 120 детей сидели в пандемии. За это время они читали эту книгу, читали. И к сентябрю эта компания, они мне позвонили, он мне позвонил, говорит: Любовь Санна, ребята начитали, эти актеры, они начитали эти истории, они их сыграли. Коля, какой фамилия-то, господи, заслуженный артист из филармонии, от автора. Нам нужна музыка. Я позвонила Игорю Левину, композитору замечательному, которого знает тоже весь мир, и попросила у него, и, конечно, бесплатно, господи, кто с кого деньги. Вот, он им дал там целый час роскошной музыки. И эта компания теперь сделала проект на 2 часа 40 минут о ростовском зоопарке, который исполняют эти дети, и слон, и тигр, и лев, и обезьяна, и кто угодно. Там есть у них обезьяна, мы когда фильм снимали, ну, мы там долго его снимали, там есть, мы приезжали рано на рассвете, снимали, звери же все равно, хоть в клетке, хоть где, рассвет есть рассвет, пора вставать. И поэтому мы смотрели, как фламинго просыпаются, как слон просыпается. Вот там есть у них обезьяна, которая моет окно. У нее есть тряпка, кто ее научил? Ну вот она моет, сидит. И вот все это есть в этом звуковом теперь спектакле, который можно слушать в машине, который можно слушать в школе, где угодно смотреть. Происходят замечательные вещи сегодня в донской культуре. Главное этим людям помогать. Что мы и делаем. У нас есть традиционный вопрос, которым мы заканчиваем каждый выпуск бесед у камина. Мы бы хотели, чтобы вы дали 3 коротких, но, как мне кажется, очень важных совета для начинающего журналиста, который хотел бы работать в области культуры. В смысле, профессионально? Конечно. Да, профессионально это просто. Это просто. Во-первых, читать книжки и учиться. У меня девочка недавно, заочница зимой, такая девочка красивенькая, 5-й курс. На полном серьезе спрашивает, подходит после лекции, говорит: Любовь Санна, ну скажите, какую книжку надо прочитать, чтобы писать хорошо? Я говорю: что значит, одну книжку прочитать? Ну да, вот в какой написано, какие слова надо употреблять. Вот. Я сталкиваюсь с катастрофической неначитанностью и невежеством своих коллег. На днях мне один мальчик, победитель многих конкурсов, прислал там инстаграмовское о своей победе сообщение. Вот там губернаторский бал был с 2 «Л». А так мальчик великий, и этих баллов там было, я не знаю сколько. Поэтому первое, это, конечно, стыдно приходить к людям и спрашивать у них, чем будете удивлять.
Потому что получается, что удивляете сначала вы своим невежеством. Это первое. Второе. Если вы рассказываете о ситуации, в которой есть хотя бы зародыш конфликта, надо знать обе точки зрения, и одну, и вторую. И не стесняться искать и находить консультантов из самых знающих и разумных. Ну, а самое последнее и самое главное, мама мне говорила: Люб, ты живи как человек. Это независимо от того, об искусстве вы пишете, о спорте, о бизнесе, как человек. Потому что, как пела наша Люба Захарченко, великий она была поэт и бард. Здесь мы так похожи на людей, что очень просто ошибиться. Что ж, Любовь Александровна, спасибо вам большое за разговор. От лица Донской государственной публичной библиотеки я бы хотел поздравить вас с приближающимися праздниками. Они уже стучатся к нам в дверь потихоньку, да. Этот безумный год заканчивается. Не знаю, к счастью или к сожалению. И я хотел бы преподнести вам небольшой подарок. Так. От нас, от всех. Возьмите. Ой, это же Любочкина книга. Она была у меня недавно в эфире, и я как раз сказала, что... А она же получила премию Шолоховскую. Да. Только что. Чудесно. А я-то ее знаю со времен, когда она написала стихи «Танais, танais, танаис». Как тогда звучало это слово. Теперь, ой, спасибо. Спасибо. Это очень кстати и очень приятно. Я надеюсь, вам будет очень приятно ее читать. Не сомневаюсь. И интересно, и полезно. И вам доброго Нового года. Спасибо большое. На ваших экранах был очередной выпуск проекта «Беседы у камина». Увидимся с вами снова здесь, в зале Донской государственной публичной библиотеки. Поздравляю вас с наступающим Новым годом, желаю счастья и творческих успехов. Спасибо вам за просмотр.